Начинать всегда стоит с того, что сеет сомнение. Вы никогда не пересечете океан, если не наберетесь мужества потерять берег из виду. Жизнь — это то, что происходит с тобой, пока ты строишь планы. Логика может привести вас из точки А в точку Б, а воображение — куда угодно. Два самых важных дня в твоей жизни: день, когда ты появился на свет, и день, когда понял, зачем. Неосмысленная жизнь не стоит того, чтобы жить.